Привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club, канале о русском языке и все, что с ним связано. В русском языке есть специальная группа слов, мы называем ее глаголы движения. Эти слова показывают направление движения. Обычно это движение может быть без транспорта, а может быть с использованием разных видов транспорта и еще каких-либо предметов. Важно, что способ движения может быть тоже разным. Может быть с указанием одного направления, например, глаголы группы «идти». Может быть с указанием направления в одну и в другую сторону или разные направления. Это глаголы группы «ходить». А также к этим глаголам мы можем добавлять префиксы, приставки, которые также будут фиксировать определенное направление движения. И в этом видео давайте поговорим про приставку «в» или «во» и про приставку «вы». Данные приставки показывают движение внутрь или движение изнутри. Приставка «в» – войти, входить, влететь, вбегать, въезжать, вносить, ввозить и так далее. Это значит движение внутрь объекта. Я не видела, как вы вошли в комнату. А также эта приставка может обозначать движение вверх, обычно с глаголами ехать, нести, везти и везти. Мы въехали на гору на фуникулере. Давайте просмотрим на приставку «в» с разными глаголами движения. Итак, входить, войти. Он не входит в комнату без приглашения. Въезжать, въехать. Машина уже въезжает на территорию. Влетать, влететь. Птица влетела в нашу комнату. Вплывать, вплыть. Смотри, корабль вплыл в порт. Вбегать, вбежать. Он всегда так вбегает в офис, как будто опаздывает. Вносить, внести. Внесите, пожалуйста, торт. Вводить, ввести. Директор ввел команду в курс дела. И ввозить, ввести. Иностранные продукты нельзя ввозить на территорию страны. Это был префикс «в». Следующий префикс «вы». Движение изнутри. Мы быстро вышли из комнаты. Следующий префикс «вы». Выходить, выйти, вылетать, вылететь, выбегать, вынести и другие, что обозначает движение изнутри. Вы были в комнате, теперь вы не в комнате. Мы быстро вышли из комнаты. Также у префикса «в» есть значение, что вы находитесь вне недолгое время. Например, директор вышел из комнаты, что обозначает, что он скоро вернется. И у префикса «в» есть еще значение отправления. Самолет вылетает через 2 часа. Давайте посмотрим на глаголы. Выходить, выйти. А можно выйти? Выезжать, выехать. Завтра рано утром мы выезжаем из города. Вылетать, вылететь. Друзья не смогли вылететь из-за плохой погоды. Выплывать, выплыть. Рыбка выплыла на берег. Выбегать, выбежать. Кто это сейчас выбежал из подъезда? Выносить, вынести. Вынеси мусор, пожалуйста. Выводить, вывести. Говорят, детей нужно выводить гулять минимум 2 раза в день. Вывозить, вывести. Антиквариат нельзя вывозить за границу. Важный момент. Когда мы добавляем префикс к глаголам движения, у них может поменяться вид. Например, если вы добавляете префикс к глаголам группы «идти», идти, ехать, бежать, лететь, нести, везти, вести, то они становятся совершенного вида.
Глагол идти несовершенного вида, глаголы войти, выйти совершенного вида. Глагол нести несовершенного вида, глагол внести, вынести совершенного вида. Если вы добавляете префикс к глаголам группы ходить, ходить, бегать, летать, носить, возить, водить и прочим, то эти глаголы также остаются глаголами несовершенного вида. Ходить, входить, выходить – несовершенный вид. Носить, вносить, выносить – несовершенный вид. А теперь еще одно важное уточнение. Мы уже рассматривали глаголы движения с префиксами «при» и «у». Я знаю, что иногда возникает путаница между глаголом «при» и «в». Прийти, войти. Или путаница между глаголами уйти и выйти, то есть между префиксами у и в. Давайте разберемся, какая разница между этими префиксами и вообще, почему в русском языке так много префиксов. Префикс «в» обозначает движение внутрь объекта. Вы просто были вне, а теперь вы внутри. Префикс «при» обозначает достижение цели движения, то есть вы были далеко и вы добрались до этого места, вполне может быть, что вы будете внутри. Префикс «у» – это удаление от объекта надолго. Префикс «вы» – это просто движение изнутри, то есть вы были внутри, а теперь вы просто не внутри. Вот и все. Как вы видите, разница между этими префиксами есть. Я пришел домой, я был далеко от дома, и я добрался до цели своего движения, до дома. Я пришел домой. Или я вошел в дом, что обозначает, что я был на улице, а теперь я внутри. Я ушел из дома, я был внутри, я ушел далеко и надолго. Я вышла из дома, что обозначает, что я сейчас не дома, но на недолгое время. Скоро я вернусь. А теперь давайте рассмотрим несколько идиоматических фраз с глаголами движения, с приставками, с префиксами «в» и «вы». Вводить за нос, что значит обманывать. Въезжать в тему, значит понимать, разбираться в этой теме. Выйти из себя, начинать агрессировать. Вывести из себя – это когда кто-то делает с вами так, что вы начинаете агрессировать. Вывести на чистую воду, сделать так, чтобы человек начал говорить правду или чтобы вы начинали понимать правдивость какой-то ситуации. Выходить замуж мужчины в русском языке женятся, а женщины выходят замуж. Просто запомните это. Вылететь из головы, забыть. А еще есть в одно ухо влетело, в другое вылетело. То есть информация недолго задерживается в вашей голове. Это было несколько идиоматических выражений с глаголами движения, с префиксами «в» и «вы». Если вы хотите лучше разбираться в этой теме и знать больше идиоматических выражений, то записывайтесь на курс Verbs of Motion. Информация о курсе уже есть на канале. А это было видео о глаголах движения с префиксами «в» и «вы». Войти, выйти, входить, выходить и прочими. Вот и все. Подписывайтесь на канал Russian Language Club. Давайте дружить, общаться в социальных сетях. И пока-пока. До скорой встречи.